Изменилось и меняется многое. Создается учреждение академического типа, научно-исследовательский центр Гагаузии с 4 отделами, 2 из которых с правами институтов. Мы видим, как организация труда ученых в наши дни претерпевает значительные изменения. Если когда-то изыскания были уделом одиночек, то сейчас эта область должна превращаться и превращается в систему генерации знаний, в которой заняты десятки людей интеллектуального труда, как внутри нашей Гагаузии, так и в других странах. Задачей администрации научно-исследовательского центра Гагаузии являлась в 2015 году и будет являться в 2016-2017 годы создание нормальных условий для научно-исследовательской работы. Это первое. Четкое планирование и эффективное финансирование научно-исследовательских разработок, вопросов материального обеспечения наших исследований. Все люди разные, но что объединяет большинство в нашем коллективе? С какой целью мы влились в этот коллектив? Этот вопрос встает в последнее время в условиях особенно безденежья перед нами и перед каждым. Только ли заработок, который сегодня составляет ниже прожиточного минимума, нас привлекает? Думаю, что ответ один. Нас объединяет единственный путь. Это путь развития нашей жизни, укрепления Гагаузии, развития культуры всех народов, проживающих на юге Республики Молдова, защита суверенитета и независимости нашей страны. Наука – это тот рупор, который, как правило, в первую очередь слышна. За тот небольшой период времени, когда мы работаем, мы часто сталкиваемся в других государствах с открытием промышленных парков. В последнее время такая тенденция пошла, что это не промышленный парк, это инновационный парк, это парки науки. И первые объекты, которые появляются в промышленных парках, это как раз связаны, в инновационных парках, это те, как раз, которые связаны с наукой и с определенными достижениями и разработками в области науки. Это такая международная тенденция. И отдельное спасибо научному центру за то, что мы находимся на одной волне со всем миром, со всем международным сообществом и развиваемся в таком же темпе. И это все возможно благодаря вашей работе, благодаря Петру Михайловичу, который организует эту работу, благодаря вашим достижениям, вашим изысканиям, которые вы проводите. Я думаю, что 2015 год прошел красиво, красочно и значительно. Думаю, что 2016 год будет не менее значительным и содержательным для научного центра. Научно-исследовательский центр – это флагман Гагаузии. Я, во всяком случае, это считаю. И я очень надеюсь, может, и не пройдет и еще 5 лет, как наш научно-исследовательский центр будет называться Академией наук Гагаузии. Одновременно прошу вас, то, что я сказал, флагман, чтобы вы чувствовали то, что вы флагман, чтобы вы чувствовали, что вы обозреваемые со всех сторон нашей Гагаузии. И не только нашей Гагаузии. Я вам скажу, что вот когда выезжаю я за пределы Гагаузии или даже и Молдовы, и когда касается разговор о гагаузах, о их достижениях, я просто удивляюсь, как знают о том, что везде у нас есть научный центр. А кое-кто даже и называет ваша Академия наук там. Ну, конечно, гордость переполняет сердце, душу. И хочу вас как бы, повлечь за собой или указать дорогу вам вперед, что вы не имеете права останавливаться и восхищаться пройденным путем и достигнутыми результатами. Я буквально 2 дня тому назад поздравлял наших военнослужащих, будем так говорить, из батальона «Буджак», из силовых структур с полученными их наградами и дал им понять: уважаемые друзья, мы вот в последнее время, будем так говорить, 21 год, а то, если республику вспоминать, то 25 лет, четверть века, мы, говорим, что сделано очень многое. Гагаузы заимели государственность.
Пусть это небольшой клочок, но это наша Родина, это наше государство. И от того, как мы, каждый из нас, я и повторяю, каждый из нас запряжется вот в эти вожжи, будем тянуть нашу Гагаузию вперед, от этого зависит, насколько мы быстрее достигнем этого.